У нас в гостях заслужений лікар України, ветеран війни в Афганістані Рафік Камалов. З ними поговоримо, як протидіяти сепаратистам. Отже, пане Рафіку, доброго ранку, рада вас вітати у нашій доброго ранковій ранку. студії. Отже, скажіть, після масової загибелі людей в Одесі, якими мали ось минулого тижня, сепаратисти готові банально мститися? Як ви вважаєте, чи не захисна Україну нова хвиля терору? Я сподіваюся, що ні. По-перше, українці. Начинает разуметь, что против них, э, может я буду российская, так, так. так будет проще. Э, против них ведется целенаправленная э, многолетняя э, подготовленная война, так. информационная война, э, массовая. Точнее, информационная война и э, огромное количество есть людей, которые противодействуют э, развитию Украины по собственному пути. Вот события в Одессе показали, что люди, которые очень любят свою территорию, любят свою страну, свой город, могут сами очень жестко ответить. Очень жестко. Да, ты видишь очень хорошую. Да, а если это есть, то... Не хочется э, просто так э, положить свою голову, поэтому уже уже люди задумываются, а стоит ли тратить деньги, тратить силы и, в общем-то, ведь подготовка такого специалиста, э, которого называют санитаристом, э, стоит больших денег. Поэтому я не думаю, что это будет. А, оно, конечно, сложнее немножко в Донецкой области. Там просто а, люди другие, немножко другие люди. А одесситы всегда были вольными людьми. Они много знают, много умеют. Там это образованные люди, море рядом. Геннадий Рафик, скажите, ж в Украине ныне есть ознаки самогромадянского противостояния, которое, как як Вы считаете, может перетворитися на войну? Вот это противостояние. Нет, я не вижу противостояния гражданского, вот такого масштаба, который потом переходит в войну. Я вижу, что есть действительно противостоящие друг другу группы и большие группы людей, у которых есть разный взгляд на развитие да. событий. Они руководятся определенными людьми, сильными людьми, богатыми людьми, и не только в Украине, естественно, но и за ее пределами. Но я если правильно вести диалог с этими людьми, которые живут вот на Востоке, они тоже люди. И я не думаю, что они хотят менять гражданство. То есть это противостояние, которое сейчас мы сейчас оно не способно привести полномасштабной войны. Я не верю в это. Война никому не нужна, прежде всего потому, что э, это как пожар лесной. Никто не знает, куда пойдет огонь. Да. куда будет дуть ветер, а он может подуть в сторону России. Нужна ли России война в таком большом и интересном государстве, как Украина? То есть она может перекинуться на ее территорию. Поэтому я не верю в это, и потом я не верю в то, что могут Та все таки в нинішніх условиях воювати з України точні, точні дуже небезпечно. Скажіть, от в загальній уяві українців немає чітко сформульованого визначення, хто ж такі у ці сепаратисти. Це здебільшого місцево місцеві мешканці чи підготовлені закинуті в Росії професіонали? Як ви вважаєте? Конечно, ж там я думаю, процентов 7, може бути дев'ять є професіонали сірі організаторів. Очень высокого класса профессионалы. Ну, а э, произошла лимпинизация населения. Да. Люди э, не имеют работы, а их им нужно тоже кормить семью, они хотят сделать себе некую карьеру где-то. И вот, пожалуйста, почва готова этих людей. Э, э, многие готовили заранее и уже специальные инструкторы, я уверен, готовили здесь на этой территории. Ну вот а эти люди сегодня и противодействуют, противостоят политике, национальной политике Украины. Россия сейчас виновата украинскую власть, что она будто то использует армию против своих же граждан. Как на вашу думку, у власти есть другой выход? Нема. Нема другого выхода. Когда э, люди совершают абсолютно незаконные действия и пытаются создать незаконным путем некое новое образование, это преступление. И если власть не будет противостоять этому, если она не будет показывать остальным людям, что она власть, что она будет защищать собственный народ. Так дайте буде приступлення сестра не власті. Пане Рафіку, ось як вважаєте, чи не варто керівництво українського війська змінювати тактику проведення антитерористичної операції? Адже ж, як зараз показує, вже що вона не приносить бажаного результату? Ось це ми зараз спостерігаємо. Ви знаєте, я з величайшою повагою відношусь до міністра оборони, до, до полковника Коваля. Я його так. знаю давно. И... И это не дело армии, это не дело армии воевать. Дело армии, скажем так, может быть, в отдельных случаях прикрывать тоже национальную гвардию. А тактику сменивать я не могу сейчас давать советов, потому что я не знаю истинную картину. И я уверен, что делается все абсолютно правильно. Без ошибок не может обходиться, потому что э, кроме там, допустим, подготовленного министра обороны там, и нескольких сотен офицеров, есть еще не очень подготовленные войска. Но они очень быстро учатся, это радует очень быстро учатся, и особенно там, где люди настоящие патриоты своей страны, которые понимают, ответственно относятся к будущему страны и к будущему, в общем-то, своих семей и своих И Как вы считаете, как противодействовать агентам российских спецслужб, которые, собственно, интегрированы в наши правоохранительные органы и которые дестабилизируют ситуацию в Украине? Как противодействовать им? Есть известное выражение. Вначале было слово это слово было Бог, мы должны разговаривать с людьми, я имею в виду, прежде всего, конечно, власть, должна разговаривать с людьми, должна общаться с элитой, мы должны найти общий язык. Общий язык за столом переговоров мы должны найти. С чего начинается этот диалог? С чего починать? Ну, встречи должны быть. Должны быть встречи. Они должны быть там, на уровне экспертов, они должны быть в Киеве. Должен быть общенациональный диалог. Я думаю, что страна уже абсолютно другая. И вот когда мы говорим о федерализации, лично я против, конечно, федерализации, потому что у меня есть очень хорошие, хороший опыт жизни в Афганистане, службы там. Ведь Афганистан разделен, очень, кстати, похожи судьбы Афганистана и Украины, очень похожи. И гео... как они расположены геостратегически, так. что это транспортные коридоры, окружены огромным количеством сильных игроков, что Афганистан, что Украина. И пример Афганистана показывает. Если не будет общенационального диалога, вот так и будут разделены эти княжества, которые формально входят в Афганистан, но находятся то под влиянием Ирана, то Китая, то Индии, то Пакистана. Так и мы будем тогда разорванными, и у нас никогда не будет общей политики и общего понимания проблем, которые надо решать нам совместно. Поэтому национальный диалог должен быть он должен быть постоянным, он должен быть эволюционным. А мы довели страну до того, что люди перестали верить в центральную власть, и они говорят, мы будем жить сами. Но жить сами – это гибель страны. Поэтому э, действительно нужно договориться, что там, скажем, большая часть налогов остается в регионах, но в центре тоже должны быть собираться какие-то э, налоги, для, допустим, для армии, э, для милиции и так далее. Для культуры, для развития культуры, в конце концов. Поэтому нужно говорить каждый день. Ну, война в Афганистане тривала очень долгий час. Что, чего нам чекать, у нас вже. Если мы сегодня не будем вести этот диалог... Ну не дай бог, это противостояние у нас перерастет в затяжную фазу. Не дай бог этого, потому что я вам скажу, приведу такую цифру. В Афганистане погибло официально 15 тысяч советских солдат и офицеров и 3 миллиона жителей Афганистана. Вот вы представляете, какая разница. И кто погиб в основном? Женщины, дети, старики. Во всех войнах в основном гибнет мирное население и большая часть это беззащитное население. Мужики, поскольку они заняты войной друг с да. другом, они умеют убегать, скрываться и так далее. Но сегодня уже нет фронтов, есть война всех против всех, и поэтому погибнут люди, если мы себе не отдадим отчет, об этом, то э, у нас будут очень большие проблемы, и тогда разорвут нас на куски точно. Поэтому немедленный диалог должен быть с привлечением уважаемых людей, лидеров общественного мнения. Их много в Украине тоже. Ну вот в разе проведения таких активных диалогов, что на вашу думку сможет заспокоить и жителей, если это по регионам, снова-таки сходу и півдня Украины, на, на першочергово. Правда, как, как мы будем жить завтра? Правила игры, что называется. Вот завтра мы будем жить вот по таким правилам. У вас будет самостоятельность в определенных решениях. Внутренне, скажем, внутри региональная. Но я подчеркиваю, что налоги должны делиться пропорционально. Большая часть, безусловно, оставаться на местах. Но часть на, на поддержание жизни государства. Так. Далее, общая культура. Нужно развивать нашу национальную украинскую культуру, чтобы мы гордились не показом фильмов, которые изводится в России, а показываем в своих фильмах, слушать песни украинские. Нам все равно придется с Россией жить и налаживать отношения, в том числе экономические. Все равно придется. Ведь То есть в этих мы... это заодно заспокоит людей зараз? Я, я уверен, что если, если мы объявим правила игры, если мы скажем, что они будут незыблемые, но эволюционно будут да. меняться в зависимости от обстановки, люди поймут, что их услышали. Кроме того, нужно привлекать влечь большое количество уважаемых людей, которые объяснят, и там тоже, в том числе, э, нужно поднять афганское движение, нужно, чтобы ребята, прошедшие Афганистан, рассказывали людям, что это очень-очень опасно. Вот такое противостояние, глупое противостояние, Зрозуміло. оно очень опасно. Пан Рафик, до президентских выборов залишается меньше трех недель, в есть шансы, что до дня голосования ситуация в Украине заспокоится? Как вы считаете? Это очень сложный вопрос. Я надеюсь все-таки, что все больше и больше людей уже видят и понимают, что не нужно поддаваться панике, не нужно подвергать жизнь опасности свою и своих соседей, и особенно своих семей, и смогут противодействовать, когда. Будет э, мораль измениться, э, наше общество, она должна измениться буквально очень быстро, чтобы понять, что только сами мы можем выправить эту ситуацию, то э, выборы должны состояться. У нас нет времени на раскачку, и нельзя идти на поводу у страны, которая э, решает проблемы по-своему. Мы должны думать прежде всего о своих собственных интересах. А собственных интересах это, это иметь законного легитимного президента, законную да. власть. І далі вже ввести економічну політику. Ну, гаразд. ну, в разі, наприклад, якщо Росія все ж таки досягне своєї мети і зірве проведення президентських виборів в Україні, як ситуація в такому разі буде розвиватися далі? Ну, а далі нужно буде жити. Но я все-таки вважаю, що ми обязаны не допустити сили виборів. Ну, у нас нет времени. Мы мы и так-то ведь все вещи делаем. Вот есть такое перестроение на марше, когда идет боевая колонна и нужно перестроиться, потому что ситуация изменилась. То есть... Перераспределить силы, перегруппировать. У нас сегодня такая ситуация. Нет времени. Выборы должны состояться. Но же мы должны быть готовы и до такого варианта. Мы должны быть. Жизнь будет продолжаться. Когда придет проблема, решается по мере их поступления. Если они будут сорваны, ну что ж, нужно перегруппироваться и нужно идти дальше, но сохраняя прежде всего приоритет своих собственных интересов. Зрозуміло. Скажіть знову ж таки, якщо результат виборів не влаштує населення сходу, а власне до цього зараз все йде, чи не спалахне протистояння з новою силою, як гадаєте? Теоретично все можна, все можна теоретично, але э, можна пояснити людям, чому? Почему... это, во-первых, нужно, чтобы элиты договорились, ведь есть масса предложений, скажем, второй кандидат, как вот делается часто в других странах, становится вице-президентом, или там премьер-министром становится, есть много должностей, и это предмет для договоренности элит прежде всего. А чья поддержка у бизнес элит сейчас на сходе Украины? Меня удивляет вообще-то молчание. Так так называемых олигархов. Но меня удивляет. Я, я правда, полагаю, что все-таки это, это все-таки идет торг, некий торг у них о своем будущем, о будущем бизнеса. Я надеюсь на это, что это идет торг. И почему-то я думаю, что договорятся все-таки они, все элиты договорятся с тем, чтобы сохранить и бизнес, он должен быть сохранен, потому что все-таки многие ну, мы знаем, что у Леонида Леонидовича, допустим, есть просто образцовые предприятия, они э, налогообразующие, градообразующие такие предприятия во многих местах. И у него есть опыт, и можно развивать и дальше по Украине, хороший, достойный опыт. И я все-таки верю, что элиты договорятся. Ну, напевно, что такая вот нестабильная ситуация в их регионах им не выгодна? Че выгодна? А вот это уже это вопрос, я, на который пока не могу ответить. Знаете, вообще-то хаос управляемый выгоден тем, кто его организовывает. Я думаю, прежде всего, конечно, нашему северному соседу выгоден. Ну, элиты смотрят, куда, куда дует ветер. И они тоже должны приспособиться. Но прежде всего центральная власть, на мой взгляд, должна договориться и сделать шаг навстречу. Без этого все равно ничего не будет. Мы боевыми действиями не решим задачу. Все равно всякая война заканчивается переговорами. А Рафико, и лучше вы... допустить. Так, вы же ну, знаете, что такое война. Как Як вы считаете, какими засобами нам надали Змитсуниву эту оборону здательность Украины? Засобы это известны. Это новое выражение. Это а, а, мораль, высокая мораль а, людей в а, форме. Вот знаете, я в очередной раз был оскорблен. Первый раз я был оскорблен, когда главнокомандующий Вооруженных сил Советского Союза Михаил Сергеевич Горбачев не встретил Сороковой армии и не сказал спасибо людям, которые воевали и гибли за интересы Советского Союза. И я этого никогда не забуду, хотя бы спасибо сказать. И я был оскорблен, когда Беркут который выполнял задачу, Люди военные выполняют задачу. Их ставили на колени. Нельзя ставить на колени военного. Его лучше расстрелять, чем ставить на колени. Это позор. И вот мы сегодня увидели, оскорбленные люди э, стали на, на другую сторону. Армию так. военного человека нужно уважать. Нужно дать ему зарплату. Будем ставить на этом крапку, что людям нужно поважать однозначно. Уже вам дячно за эту разговор. Бажаем хорошего дня. что